Народный депутат Украины Царев Олег Анатольевич. Встречайте его, друзья! Встречайте! Уважаемые друзья, сейчас мир меняется. Все меняется. Раньше люди воевали. Стреляли солдаты, стреляли оружие, были погибшие, были разрушенные страны. Сегодня все по-другому. Сегодня идут информационные войны. Раньше были предатели на фронте, сегодня предатели внутри страны. Пятая колонна, которая устраивает Майдан. Сегодня идет информационная война. Но ставки в этой войне еще выше, чем были ставки раньше. Раньше Европа воевала за колонии. Была колонизирована Африка, и негров возили в Америку. Был колонизирован Китай, там продавали кашиш. Был колонизирован весь мир. Нет такой страны, которая не была колонией Совет... Европейского Союза. И была только одна земля, на которой жили гордые люди, которая никогда в жизни не была колонией Европейского Союза. И на этой земле мы с вами живем. Здесь жили славяне, русские, украинские, но никогда в жизни. На этой земле. Благодаря нашим отцам, благодаря нашим дедам, мы никогда никем не были, никогда не были колонии. Я читал соглашение об ассоциации. У меня такое ощущение, что мы проиграли в войне и подписываем полную экономическую капитуляцию. Без всяких условий. Мы должны сдать наши рынки. Мы должны принять чужие стандарты. Мы должны принять наше... Мы должны принять чужое законодательство и на принятие следующих законов, по которым мы должны будем жить и работать, мы не будем принимать никакого участия. И сегодня я вижу, как националисты сдают суверенитет Украины. Мы наш суверенитет. Мы нашу землю, мы нашу Родину никому, никогда не отдадим. Дорогие друзья, я уже помню, 2004 год, я был здесь в парламенте, когда точно так же я обращаюсь к тем, которые стоят с другой стороны забора. Я шел Верховный Совет, слышал, как Луценко говорил, о том, что никто из вас не будет забыт. Это ложь. Те люди, которые использовали вас в прошлый раз, используют и в этот раз. Они придут к власти, они хотят прийти к власти, они хотят разворовывать страну, и вы ничего из этого не получите. Падение рейтинга Ющенко с 70% до 5% произошло в кратчайшие сроки нет другой ситуации. Страна должна работать. Должны работать заводы. Должны работать люди. Наше будущее в дружбе с Россией. Наше будущее в дружбе с Европой. Не подписав соглашение сегодня, мы подпишем новое партнерское соглашение с Россией, с Европой. Но уже завтра на правильных, нужных, нам условия. Дорогие друзья, мы не отдадим нашу Родину, мы не отдадим нашу независимость, мы не сдадим парламент, мы никогда в жизни не проиграем тем, кто поднимает наших детей и бросает их под берку. Что я видел? Что мы видели несколько дней назад перед администрацией президента. Полторы тысячи человек шло на 200-300 беркутов. Дорогие милиционеры, я преклоняюсь перед вашей работой, перед вашим подвигом. Вы должны знать, мы никогда никого из вас не сдадим. Я готов стоять рядом с каждым из вас. Власть держится на ваших плечах. Спокойствие в государстве держится на ваших силах. Дорогие друзья, сегодня нас мало, но мы начали сбор. Для того, чтобы Украина устояла, должен быть диалог. Для того, чтобы был диалог, должно быть две стороны. Мы не можем принимать только одну точку зрения Майдана. Наша точка зрения, точка зрения тех, кто работает, точка зрения тех, кто платит налоги, она также важна. И поэтому очень важна ваша поддержка. Спасибо вам. Олег Царев, народный депутат Украины, поприветствуем его. thank mm -hmm. you время застывшее кажется вечностью, наступая по всем. you <laughs>